Жил-был купец со своей женою, и была у ей одна едина дочка Василиса. Жили они ладно да дружно. И все бы хорошо, но горе нежданно пришла. Заболела жена и умерла. А дочке Василисе 8 годков всего было. Погоревал купец, как и полагается. А что ж одному-то? Да и женился на другой. По торговым делам надо было ему из дома отлучиться. Да налга, а мчиха-то, пока его нетути, решила от Василисы избавиться. Василисе мать перед смертью куклу отдавала и приговаривала: «Береги ее всегда и никому не показывай. А когда беда приключится, ты ее покорми и успроси, что делать». Села Василиса на камень у дороги и куклу достала. Стала ее кормить, а сама ей горится. «Ты, куколка, ешь, да про беду мою послухай. У батюшкином дому живу, а никакой радости. Злая мачеха хочет меня с белого света изжить. Послала меня мачеха за огнем к бабе ее, а я боюсь, она меня съесть. Научи ты меня, милая, как мне быть, да что делать?» Поела кукла, глаза ее заблестели, как 2 свечки. «Не бойся, Василисушка, — говорит она, — ступай, куды посылаю, только меня держи всегда при себе. Пока я с тобою, ничего у бабы-яги не случится». Василиса собралась, куклу свою у карман положила, да и пошла удрямучи. Вышла Василиса на берег реки, широкой-приширокой, и слыша, будто шуршит кто-то.
говорит ей кукла. Это водяники камышами по ночам шатают суть. Коль тебя увидят, защекочут до смерти. Ты в лодку садись, да плыви тихо. На глаза им не попадайся. Вдруг, как выскочил перед Василисою черт речной, дорогу перегородил и, не давая дальше пройти, лапами маша, зубами щелкая. Испужалась Василиса, а куколка ей говорит: речная нечисть тебе проходу не давая, не горись, отпусти меня, я с ней справлюсь.
уже уморилась Василиса у энтом лабиринте, выдохнула и дальше пошла. Слыша Василиса, как будто кто-то плачет. Ей кукла и говорить. Видать, у беду кто попал. У водяного у плену томится. Ты меня отпусти, а я сумею помочь. Глядеть Василиса, чудище речное на дне лежит. Ей идти-то дальше страшно стало. Куколка Василисе и говорить, не бойся ты его, погляди, спит он. Иди помаленечку, да плавники не зацепи, и все хорошо будет. Thank you.
Проснулся Водяной, схватил Василису, опутал ряскою и не хоча отпускати. Дюже ему захотелось, чтобы она под водой у него осталась. И опять кукла Василисе подсобила, чтобы от Водяного-то убежать. Пригляделися, а там уж и к берегу рукой подать. Идя Василиса, и уся дрожью дрожить. И откуда ни возьмися, мимо нее конь скача, весь белый, и грива белая, и копыта, и те белые. Святать потихоньку стала.